Одразу в кількох регіонах Росії вибухи під удар потрапили критичні об'єкти: залізниця, електропідстанція, нафтопереробний завод, пожежі у Волгограді, Ростовській області та Ярославлі. Про все по порядку далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч, на 1 жовтня, безпілотники знову атакували Росію. Гучно було у Волгограді. У Ворошиловському районі лунала тривога. Після чого стався вибух. Супутники НАСА зафіксували пожежу в районі залізничної станції. Дісталося також Ростовщині. У Верхнедонському районі безпілотники влучили в об'єкт енергетики, і одразу зникло світло в двох районах області Верхнедонському та Шолоховському. Ймовірно, уражено тягову підстанцію лиха Замчалове. Одночасно супутники зафіксували займання на нафтоперекачувальній станції Суходольна у Ростовській області. Навіть губернатор визнав факт атаки, але обмежився сухим повідомленням про займання на даху однієї з будівель, якої саме не сказав, але все й так зрозуміло. Та основне дійство сталося у Ярославлі. Там загорівся величезний нафтопереробний завод. Він один із п'яти найбільших у Росії. Дим затягнув околиці. Горить так, що з вогнем борються понад сотня рятувальників, але полум'я не вдається загасити. Керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив: це ключовий об'єкт паливної інфраструктури. Водночас місцева влада не визнає, що пожежа сталася через атаку дронів. Губернатор має іншу версію. Називає причиною техногенний фактор. Про що саме йдеться, не уточнив. Версії. Про диверсію чи саботаж відкидати теж не варто. Тим часом на окупованій Херсонщині у новій Каховці ліквідували ще одного окупанта. За допомогою дрона Баба Яга було поранено Володимира Леонтьєва. Це колишній очільник окупаційної адміністрації Нової Каховки. Він потрапив до лікарні у важкому стані, а згодом там і помер. Це підтвердив Володимир Сальдо, окупаційний голова регіону. Ще в березні український суд заочно засудив його до 15 років за звинуваченням у порушенні законів і звичаїв війни. Всі ці події вкотре доводять, навіть у російському тилу ворогові не буде спокою. Чи змусять ці сигнали Кремль завершити війну проти України? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. Трамп дал разрешение Україні носіть удари по Росії дальнобойним оружем. Що имеется в виду Москва? Ну вот больше нічого. Ну, и те эксперты, которые я прислушиваюсь, осторожнее говорят о другом, что, возможно, если действительно у Украины появится возможность такого дальнего боя, там не отдельным дроном долетевшим, да, а серьезным оружием дальнобойным, скорее всего, может пострадать российский ТЭК более системно. То есть узлы, перекачивающие станции, возможно, какие-то магистральные системы. Вот, вот это может беспокоить Москву, потому что это самый болезненный удар. Ну и вот пользуясь случаем, я хочу сразу заметить, я хочу вообще на это обратить внимание, что то, что раньше было ну, таким стратегическим преимуществом России, ее огромные просторы, территория, сколько армий завязло в болотах и в степях и в лесах, да, вот в, в истории Российской империи, теперь это становится ее больным местом, слабым местом, потому что изменилась суть войны, характер, технологии, это пространство стало доступным и дальнобоем, и высокоточным оружием, и средствами разведки, и его намного сложнее и дороже защищать. Вот когда у Украины появились новые возможности, дроновые, дроново-ракетные, но, возможно, появится и новый какой-то дальнобой. Конечно же, вот это все, вот это все стратегическое преимущество превращается в огромную слабость. Невозможно будет постоянно удерживать под контролем и охранять все, все объекты. А значит, инфраструктурная война Который будет вести уже Украина, а не только Россия на территории Украины, может дать качественно новый эффект. Но вы знаете, Наталья, подводя черту, это все, конечно, гипотезы, потому что на самом деле на фронте все очень тяжело. И наши эксперты, и зарубежные обозреватели подтверждают и на картах, и в рассуждениях, что есть определенное расхождение такой когнитивный диссонанс, да, между тем, что происходит по, по всему фронту, и, к сожалению, Медленно, продвижения продвижение российских войск продолжается, и много сложных мест. Сразу... Некоторые населенные пункты, извините, что я перебиваю, Андрей, просто некоторые населенные пункты, я сейчас читаю, наши забирают назад. Ну, переходят в другую Да, да. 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 Вот. Но я к чему веду, что на самом деле на фронте это пока сложно говорить о каких-либо больших сдвигах. Пока все-таки инициатива и некоторые преимущества на стороне российской стороны. А вот в сфере информационной и такой информационно-заявительной за последние пару недель ну, очень много таких многообещающих заявлений, планов, э -э самолеты будут поставляться, значит, вот обещаны крылатые ракеты, обещаны новые большие поставки вооружения. Э -э более того, мы видим, что в Европе началась целая кампания по давлению на Россию, ну, в виде перемещения войск, концентрации по границе, да, и активно раскачивается тема, что Европа готова даже дать военный отпор и так далее. Но я на все это сейчас смотрю, очень все в сжатые термины, вот, все-таки как на, на большую информационно-психологическую операцию, хорошо скоординированную, такого эдакого э, информационно-идеологического давления на Россию. Как бы предупреждение, что следующий виток будет болезнен не только для Украины, понятно почему, мы уязвимы и комбинированные атаки продолжаются, но они могут быть очень дорогими для самой России. И в подтверждение моих слов, вот свежее совсем заявление министра дел дела он что сказал, что мы надеемся, что к концу года может быть. А с чем связано с надеждой? Наверное, с тем, мы что надеюсь, возможно... Что война закончится к 2025 году. Война закончится, он сказал, до конца 2025 -го года. Ну, заявление в этом смысле смелое. Дай Бог, чтобы военные действия закончились. Потому что окончание войны – это нечто другое все-таки. Это не только по фронт. Но такое заявление говорит о том, что все, что мы сейчас слышим и наблюдаем, все-таки прежде всего преследует цель, ну, как бы изменить, скорее, дипломатическую ситуацию все-таки подтолкнуть Москву каким-то сигналом о готовности к переговору. Мы также знаем, что Путин сейчас отказывается от телефонного разговора с Трампом. Там Ситуация дипломатическая какая такая дрожащая. Вот. Поэтому тут есть какой-то момент знаете, вот такого раскрученного напряжения, что ли. И информационного, и дипломатического. Я думаю, что тут надо все-таки шелуху отделять от плевел. Вот. Ну а что на практике? На практике у меня пока выводы грустные. Нас ждут очень тяжелые месяцы войны. Мы уже это видим, начали чувствовать, потому что вернулись эти большие обвальные атаки, которые долго давно уже таких не было. И, судя по всему, начинается гонка за лидерство в войне. Так я это называю. Потому что переговоров пока нет, консультаций нет. Стороны воюющие заявили, что готовы побеждать. Теперь уже и Украина значит, апеллирует к заявленным оценкам Соединенных Штатов. Но это что значит? Это надо доказывать. А значит, многие операции и действия могут быть быстро, резко интенсифицированы. Возможно, будет проблема новых резервов. И нам предстоит пережить, наверное, одно из самых сложных времен за время войны, вот в этой гонке. Но, подводя черту, я думаю, все равно переговоры неизбежны. Я, если честно, ну, не вижу я, кроме красивых заявлений, достаточных аргументов, что Россия готова к длинной войне, сколько бы там ни говорили, сколько бы ни говорили.